Привет! За деньги не купишь, и сегодня мы узнаем, как готовится микстура из яиц от кашля. Яичная микстура может вылечить даже самый сильный кашель, не поддающийся лечению современной медицины. Этот рецепт мне достался от бабушки, которая в свое время быстро ставила любого на ноги. Однажды она этим рецептом смогла вылечить даже сильный бронхит. Времени уже прошло много, но я до сих пор использую данное старинное народное средство для лечения кашля. Для приготовления яичной микстуры нужно сначала прокипятить стакан молока. Потом добавьте по столовой ложке сливочного масла и меда. Но кроме этого добавьте хорошо взбитый яичный желток и совсем чуть-чуть соды, примерно 1/4 чайной ложки. Это очень эффективное средство, причем не только от кашля, но и от бронхита, ларингита и трахеита. На этом все. Подписывайтесь на мой канал и до новых встреч! Если вас привлекает информация по темам здоровья, эзотерики и психологии, вы можете зайти на мой канал и пролистать плейлисты. Надеюсь, что найдете много полезного для себя, и это вам поможет решить проблемы со здоровьем.